Попал 8 числа в селе Мариновка, попал под обстрел. Бросили три человека, их там возле, ну, возле Урала. Два человека в Урале, мужа моего выбросила с Урала. Последнее, что видел командир, были ран... ну, был раненый. Последнее, что видел командир. Зафиксировать смерть, либо зафиксировать, что он жив, он не может. Ну да, вот нам во вторник позвонили, говорят, нашли тело мужчины, и в нем, у него... Телефон мужа. С этого телефона мне позвонили, что э, что заберите это тело, оно находится в МРОСИВКЕ, его переправили с МРОСИВКИ в Мариуполь. Мы поехали в пятницу в Мариуполь, нам вот сказали забирайте тело на опознание, то не мой муж, то есть. И если они уже говорят, что сто процентов там подтверждают, что ребята погибли, то пускай родителям об этом скажут, то хотя бы, хотя бы пойти их куда-то или помину, ну как-то как-то по-человечески. Пускай официальную информацию предоставят.